Валера, с днем рождения тебя, во-первых. Сегодня было столько детских твоих фотографий, что я сразу вспомнила годы работы в детской редакции. Когда-то на Алтае, на ГТРК «Алтай», я занималась таким замечательным делом. И программы о военных, о ветеранах тогда делали, конечно же, только к 9 мая. Но про детство я не просто так вспомнила, потому что дети, которые уезжали в самые радостные, наверное, лагеря, Артек, Океан, вот Орленок, они там очень интересно поздравляли именинников. Закрой уши, пожалуйста. Закрой уши, мы порепетируем. Повторяйте за мной скорее. В Африке слоники. В Африке слоники живут. Они до неба достают. И поднимают хвостики. Это тушь. В Африке. Репетируем шепотом. В Африке слоники живут. Они до неба достают. И поднимают хвостики. Хватит голосов, правда? Ну, давайте. Я не поняла. Ты как себя ведешь? Кое-как. Сказано уши закрыть. Валера, дорогой Валера, мы поздравляем тебя с днем рождения и хотим окунуть тебя в детство. А для этого мы исполним для тебя вот такую песенку. Хор готов? 3, 4. В Африке слоники живут, они до неба достают и поднимают хвостики. Ну, мама как-то еле. В общем, очень хочется тебя не только поздравить, но и поблагодарить тебя как коллегу, который вдохновляет меня на многие передачи. Ты не просто предлагаешь мне героев, которые еженедельно выходят в эфир, и ты прекрасно понимаешь, что такое найти ветерана каждую неделю, а их на дачу увозят, они болеют, с ними только что не случается. Огромное тебе спасибо, потому что ты не только рекомендуешь героя, ты поднимаешь меня вот на какую-то волну эмоциональности и на то... Я делаю эти передачи. Спасибо тебе огромное. Я хочу подарить тебе маленькую такую заначку. Я когда увидела ее, поняла, что я тоже такую хочу. Это такой личный, маленький, очень надежный сейф, который можешь хранить под подушкой. И такие вот строчки родились. Что в имени твоем известно в полной мере, как никому другому, только Лере. Поскольку ходим с именем одним, нам ставшим по судьбе таким родным. Валера, ты силен и импульсивен, мужчина-всадник ты, подвижен и активен, с друзьями честен, помыслами чист, бесстрашен, мужествен, настойчив и речист. Пусть в славный твой, Валера, юбилей мой стих звучит, как сладостный елей, а жизнь пусть станет светлой полоской. Желаю счастья. Точка. Лера. Тезка.